Как достали уже эти ежедневки. Вся правда о ежедневках. Знаешь ли ты, что ежедневная прокладка создает парниковый эффект на твоей коже? Таким образом, ты можешь увеличить риск воспалительных процессов, в том числе так называемой молочницы. А оно тебе надо? Масс-маркет пестрит вариантами прокладок. И когда же можно использовать ежедневки? Конечно, ты можешь использовать их в какие-то ситуации в окончании менструального цикла, когда выделений уже не так много, но они еще есть. А также можно использовать при поездках. Но помни, если твоя прокладка становится влажной, ее нужно обязательно заменить.